Олена Абрамович, Максим Войтицький, Олексій Мацкевич, новини телеканал Бізнес. І більше про контроль над трансферним ціноутворенням ми поговоримо із Світланою Білик, директором Підаблюсі Україна. Я вітаю вас. Добрий, вечір. Скажіть, будь ласка, у нашому сюжеті були названі три джерела, на які радять в уряді орієнтуватися. Як ви вважаєте, чому і наскільки вони об'єктивні? Об'єктивні є на вашу думку? Наскільки повні можливо? Закон о трансферном ценообразовании предусматривает, что Кабинет Министров должен. определить официальные источники информации, которые налоговые органы должны использовать для контроля за трансферным ценообразованием. И вот в этом свете Кабинет Министров разработал постановление, которым котором упоминает вот эти три источника: публикации даже форм и Вестник налоговой службы Министерства доходов и сборов Украины. В этой связи необходимо отметить, что информация, которая публикуется даже в внешний форм, она, к сожалению, не детальная, она не содержит всей необходимой информации для того, чтобы обеспечить сопоставимость сделок, что является основным требованием для применения первого метода, метода сравнимой и неконтролируемой цены. Mm -hmm. И, соответственно, это создает риски с споров с налоговыми органами в случае, если, допустим, налогоплательщик воспользуется какой-то информацией из этого источника, налоговые органы могут потом пытаться оспорить и э, другой как бы обратный вариант это если э, налогоплательщик воспользуется источниками информации э, общедоступными источниками информации как это предусматривает закон а налоговые органы будут э, настаивать на применение информации именно из официальных источников информации Поэтому, в принципе, тот список, который есть на настоящий момент, он однозначно не является достаточным. И в интересах и бизнеса, и контролирующих органов этот список доработать, расширить и добавить действительно источники, которые позволят обеспечить полную информацию и сопоставимость. А как вы считаете, почему уряд не дал возможность предпринимателям пользоваться такого рода джерелами? Это вопрос, Закон не запрещает использование иностранных источников информации. Главное требование – это то, что такие источники должны быть общедоступными. И, соответственно, если налогоплательщик не найдет информацию в официальных источниках, опубликованных Кабмином, он имеет право обратиться в том числе и к иностранным общедоступным источникам. Другое дело, что... А если разница эта информация в и в украинских материалах, вот, цикаво, что в таком разе? Ну, в принципе, логично использовать информацию інформацію о цінах, які сформувались на цільовому ринку експорту продукції, якщо ми говоримо, допустим, об експортерах. Тому що це забезпечує співставимість умов операції, що і є головним критерієм для цільового ціноутворення. Щодо експортерів, як ви вважаєте, чи всі вони уже на сьогоднішній день готові працювати настільки відкрито і з легкістю називати імена своїх назв своїх компаній контрагентів? Ну, я бы сказала, что если мы говорим об операциях со связанными лицами, то... Наверное, перефразировала бы этот вопрос, а сказала, насколько украинские налогоплательщики могут позволить себе не раскрывать информацию с контрагентами, связанными лицами в зарубежных юрисдикциях. И здесь основная проблема – это то, что штраф 5% от суммы сделки является очень высоким. И, соответственно, необходимо очень взвешенно подойти к вопросу, стоит ли э, отражать такую сделку в отчете о контролируемых операциях, либо нет. И здесь я хотела бы обратить внимание на то, что Украина э, сейчас активно начинает пользоваться и механизмами обмена информацией. Она э, сейчас активно сотрудничает, ведет переговоры с такими классическими низконалоговыми юрисдикциями, как Пелис, Британские Виргинские острова, Бермудские острова, для того, чтобы заключить отдельные договоры об обмене информации. Украина также ведет активную работу по присоединению к глобальному форму прозрачности. Поэтому игнорировать эти факты и надеяться на то, что никто не узнает о том, о том что мой контрагент, не резидент, является связанным лицом, это является очень опрометчивым. Я вам очень дякую за разговор. я нагадаю, что про контроль над трансфертним ціноутворенням мы говорили с Світланою Білик, директором PwC Україна.